Завтра, 14 октября, будет пасмурная погода. Атмосферное давление будет понижаться. Утром температура воздуха минус 2 градуса. Ветер юго-запад 5 метров в секунду. Пройдет сильный снег. Днем на небе облачно. Ожидается небольшой дождь со снегом. Столбик термометра поднимется до плюс 1. Здорово, канал! Здорово, видеосъемщики! Друзья, вы даже не представляете, как я соскучился по своему YouTube каналу, но поверьте, за эти 2 недели у меня совершенно не было никакой возможности записать новый выпуск, потому что это было 2 недели постоянных съемок, монтажа и так далее. И вот после того, как я отдал первое видео, смонтировал второе, у меня появилось небольшое окошко, которое я хочу использовать для съемки сегодняшнего выпуска. А речь пойдет о таком важном элементе видео, как саунд-дизайн. Итак, давайте не будем терять времени, погнали. Порой мы даже не замечаем, что на нас оказывает влияние не только визуальная картинка, но и то, что мы слышим при этом. Ведь для того, чтобы видео пользовалось успехом у зрителя, мы должны вызвать у него какие-то эмоции. Так вот, саунд-дизайн, как ничто другое, позволяет нам добиться возникновения именно этих эмоций. Давайте возьмем кадр, где наши герои заходят в помещение автосервиса. В первом варианте мы отключим саунд-дизайн и оставим только лишь музыку. А теперь тот же фрагмент, но уже со звуками автосервиса. Согласитесь, что второй вариант делает нас не просто зрителями, а перемещает нас в этот автосервис, и мы практически даже чувствуем аромат масла. Ну что, друзья, я надеюсь, мне удалось убедить вас в важности саунд-дизайна для достижения максимального эффекта от видео, и мы переходим к 6 крутым советам, которые, я уверен, вам очень помогут. Еще на стадии написания сценария, ну или плана, все равно что-то у вас будет, определите те моменты, которые вы будете озвучивать. Не просто показывать визуальную картинку, а именно озвучивать. К примеру, в своем видео я снимал 2 парней, Андрея и Виктора, которые делают дополнительную шумоизоляцию и музыку для машины. То есть мне было важно показать не просто то, что они разбирают машину, также было важно, чтобы зритель услышал, как это делается. И я уверен, что этот прием 100% увеличил эффект от видео. Так что помните, зритель должен не только видеть, но и самое главное слышать. Идем дальше.
Друзья, даже если у вас в кадре ничего не происходит, в плане звука, ничего не стучит, ничего не отрывается, это еще не означает, что вы не можете применять саунд-дизайн. К примеру, в своем видео я применил его в тех моментах, когда я показывал помещение магазина и все того же автосервиса. Не надо пренебрегать этим. Вы также можете накладывать звук комнаты, улицы и так далее. Все то, что на первый взгляд вам кажется не издает никаких звуков, поверьте, обязательно имеет свою звуковую окраску. В своем рекламном видео для магазина автозвука M-Style я озвучил не только те действия, которые совершали Андрей и Виктор, но я также озвучил движение камеры. Это в разы усиливает эффект от видео. При помощи саунд-дизайна вы можете озвучивать не только те вещи, которые происходят у вас в кадре, либо же передавать атмосферу комнаты, улицы, либо какой-то другой локации, но вы можете также подготовить зрителя к чему-либо, к тому событию, которое сейчас вот-вот произойдет. Друзья, следите за тем, чтобы ваших звуковых эффектов не было слишком много. Я не говорю про звуки комнаты и так далее. К примеру, в своем втором видео, которое я делаю для одной организации, при повторном просмотре я понял, что я в этом моменте немножечко перегнул палку. Дело в том, что в нем я беру интервью у нескольких человек, и я понимаю, что звуки появления титров, а также фотографий, они немножко перегружают внимание зрителя, и в дальнейшем придется как-то это равномерно распределять на протяжении всего видео. К примеру, если вы знаете, что 2-минутное видео я сделаю там, например, за 2-3 дня, но если вы хотите еще делать саунд-дизайн, обязательно накидывайте еще пару дней. Это 100%, это железное правило. Потому что одно дело, когда вы знаете, какой звук вы будете добавлять, к примеру, как работает дрель, либо же как стучит молоток, но есть великое множество звуков, которые вы просто не знаете, что может издать его. То есть неочевидные звуки. И вы должны сначала их придумать, должны представить себе в своей голове, какой звук при этом будет на вашей таймлинии, а потом, когда вы откроете ресурс саунд-дизайном, должны будете сообразить, что именно может издать этот звук. Это все требует много времени, крайне утомительное занятие, но черт возьми, я уверен, что все эти усилия того стоят. Ну что, друзья, я очень надеюсь на то, что мое сегодняшнее видео будет вам полезно, позволит вам сэкономить кучу времени и сил, избежать многих ошибок, а самое главное, достигнуть максимального результата. И как всегда, огромное спасибо за то, что досмотрели это видео до конца. Обязательно ставьте лайк, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Потому что, друзья, совершенно точно дальше будет еще больше крутых и очень полезных видео. Пока! Начали!